Здравствуйте, мои хорошие! Если вас часто мучает кашель или болезнь легких, попробуйте этот рецепт. Он спасет вас. Этот рецепт использовали еще наши бабушки. Ингредиенты: половина килограмма фиолетового лука, половина килограмма сахара, 2 средних лимона, 1,5 литра фильтрованной воды, 7 столовых ложек натурального меда. Как приготовить? Растопите сахар в кастрюле, помешивая, чтобы не подгорел. Можно сразу добавить сок половины лимона. Нарежьте мелко лук и добавьте к сахару. Немного поджарьте и потом добавляйте воду. Кипяти до тех пор, пока не испарится 1/3 воды. Оставьте, пусть охлаждается. После добавьте мед, сок лимонов и хорошенько перемешайте. Оставьте смесь на одну ночь. Процедите и жидкость перелейте в стеклянную емкость. Как употреблять? По 1 столовой ложке перед каждым приемом пищи. Пить до полного выздоровления. В этом лекарстве только натуральные ингредиенты, поэтому побочный эффект может быть лишь у того, кто страдает аллергией на один из компонентов. Если вас часто мучает кашель или болезнь легких, попробуйте этот рецепт. Он спасет вас. Проявляйте заботу о себе и будете здоровы!